Нас было трое. Жалко, что не вдвоем. Он был красивым на фоне меня, а я духом сильный. Просто теперь, что ты так и не видела, как я люблю тебя. Театр подходит к концу. Гаснут огни фонарей. Сцена закрыта дворцом, как закрылись ворота дверей. Не знаю, куда ему деться, скитаясь по разным дорогам. А я люблю военных, красивых, здоровенных. Еще люблю их всех делов. Все, что ты делаешь, не напрасно. Ты такой красивый, когда
ведь всех их не любит он. Take time, for this poison ain't not like a snake. Вы знаете, как я могу связаться с капитаном Матвеевым? Я должен срочно поговорить с ним. Матвеев? Тебе не звонила Луиза? Он уехал в Афганистан вскоре после Нового года. Он был назначен для сопровождения конвоев от границы на базу. В прошлый понедельник
Сергей, мы его потеряли. Нет. Этого не может быть. Сергей.